Здравствуйте, друзья! Славянская богиня судьбы. Богиня Макаш является столь же древней, как и сам великий род. Она самобытна, и родила она богов и жизнь. В таком случае Макаш рассматривается как две противоположности – мужское и женское, давшее начало всей вселенной. Само имя богини Макоши происходит от слияния двух слов – Кош или Кошт, что означает «судьба предначертанная», и приставка Ма, которая является сокращением от слова «мать». Получается, что Макаш – это мать, что ведает судьбой всего ею порожденного. Стоит отметить, что образ судьбы у многих древних народов был связан с полотном, которое ткали три богини. В древнегреческой мифологии это были Мойры, а в славянском эпосе эту нишу занимала Макаш и две ее помощницы Доля и Недоля. Они вместе с матерью всех судеб, богиней Макошью, прили полотно мироздания, и связывали они воедино жизнь прожитую и деяния совершенные. Только они были вправе решать, кому жить, а кому умирать. Славяне почитали богиню Макаш как великую предильщицу судеб. Несмотря в верование во всемогущество богини Макоши как великой предильщицы, древние славяне однако верили, что длина нитки их жизни зависит от богини, а все остальное от них. Стоит уточнить, что человек сам определял, как ему жить и поступать, пойти ли по дороге худо или добра. То есть и человек тоже участвовал и прял свою судьбу и кружево каждого своего дня, а доля и недоля определяли, каковы будут последствия для человека в зависимости от сделанного им выбора. У древних славян волхвы назывались наузниками, и если кто-то хотел провести обряд, который бы изменил его жизнь, то волхвы проводили специальный обряд, при котором они плели веревочный науз. Вообще человек ежедневно решал свою судьбу и делал выбор, а в старину слова «сутки» и «соткать» произносились приблизительно одинаково. Вот отсюда и пошло верование, что жизнь каждого человека и всего прочего – это всего лишь ниточка в божественном полотне матушки Макоши. Существует и другая вариация имени Макаш – Мокаш, и по одной из версий оно возникло от слова «мокнуть». Стоит заметить, что символом Макоши считалась вода, дающая жизнь на земле и всем живым существам. По другой версии имя Мокаш могло произойти от слова «мокас», что означает «прясть». В принципе, эта версия объясняет культ богини как предильщицы судеб. Вообще древние славяне веровали, для того чтобы добиться благосклонности богини Макоши, нужно было преподнести ей в качестве даров все, что требовалось для пряжи. Такие дары обычно бросались в колодцы, так как Макош считалась хозяйкой всех колодцев, а колодцы в то время обозначали проходы в иные миры. Вот древние славяне и кидали свои подарки в колодцы, чтобы богиня их получила. Такие обряды назывались макридами, от слова «мокр», то есть здесь мы снова возвращаемся к первой теории о происхождении имени этой богини. Выступая в роли матери сырой земли, Макош почитали как богиню плодородия. Именно от нее зависела урожайность, поэтому древние славяне баловали эту богиню более всех остальных небожителей. И у нее было аж 12 праздников, по одному на каждый месяц. Главным животным, символизирующим богиню Макаш, была корова. Это и неудивительно, так как в старину именно это животное занимало центральную роль в хозяйстве. Отсюда и берется изображение рогатой Макоши, олицетворяющей плодородие. Вообще существует теория о том, что корова, породившая Велеса, была сама Макаш, решившая дать жизнь столь всесильному божеству. Но помимо того, что от благословения богини Макоши зависело, насколько урожайным будет год, также именно она определяла, когда и сколько может рожать каждая ее дочь. Макош почиталась как богиня, дающая жизнь и покровительствующая женщинам-роженицам. Именно поэтому древние славяне изображали богиню Макош в окружении двух лосих, которые являлись богинями Ладой и Лелей, роженицами, что прославляли дело рода великого. Они давали благословление на рождение каждого живого существа и охраняли каждую жизнь. Макош была центральной фигурой в древнеславянском пантеоне богов. О ее исключительности говорит и тот факт, что она была единственной богиней, которую почитал сам князь Владимир, и она была наравне с другими мужскими богами. По одной из версий, Макош не была женой рода, а была его дочерью, как и Сварог.
тогда стоит рассматривать Макаш как жену своего брата Сварога. Она олицетворяла землю, а Сварог – небеса. То есть верх и низ, сплетение женского и мужского начала, двух противоречий. Богиня Макаш почиталась как покровительница волшебства и магии. Поэтому именно ей приписывалась власть над колодцами-переходами, так как вода в древности считалась второй по значимости стихией после огня. Опять же, здесь прослеживается противостояние и одновременная связь Сварога как родоначальника небесного огня и Макаши как воде, дающей жизнь. Почиталась богиня Макаш в пятницу. В этот день женщинам запрещено было притрагиваться к рукоделию и прясть. Только женщины падшие и блудницы могли это делать. С приходом христианства культ богини Макаша был заменен чествованием святой Параскевы, что переводится с древнегреческого как «пятница», а этот день символизировал приготовление. Итак, святая Параскева, иначе Парасковья, заменила языческую Макаш. Но ритуал поклонения этой святой во многом был похож на пятничный обряд поклонения языческой богине. В часовнях, которые были построены для почитания святой Параскевы, все ее статуи и изображения находились в непосредственной близости от водоемов, а это указывает на отсылку к поклонениям Макаши и ее колодцам. Вообще стоит уточнить, что в православном христианстве не существует практики делать статуи для изображения святых, но святая Параскева является одним из исключений. Символы богини Макаши. Издревле символами и вестниками богини считались насекомые, точнее пчелы, муравьи и пауки. В случае с пчелами понятно, почему именно они выступают в роли вестников богини, так как они труженики и подобны в труде своим крестьянам, что в поте лица своего на земле трудятся. Если в дом залетала пчела, то ее нельзя было убивать, считалось, что это отпугнет удачу. Пчел ловили и выпускали на волю, или заворачивали их сначала бережно в платок, чтобы пчела в нем немножко пожужжала, и отпускали после, а платок хранили как оберег Макаши. Пауки, как предильщики, тоже вестники богини. С появлением в доме паука его нельзя было убивать, дабы не прогневать Макаш. Паук считался вестником приближения самой богини или какого-нибудь очень важного события, которое обязательно было связано с Макашью. Муравьи и вовсе были тружениками и целителями. Издревле славяне верили, что если позволить муравьям покусать свою руку, то это может излечить бесплодие. Символом Макаши также считается дерево ель. Ель вечно зеленая, словно олицетворение жизни. Стоит вспомнить тот факт, что капища бога Велеса строились на перекрестке 3 дорог, в близости елей. Это еще одна отсылка к родству этих двух богов. Но дело вовсе не в том, что Макаш была женой Велеса, как многие ошибочно считают, а возможно выходила в роли его матери в лице коровы, породившей его. Оберег Макаши символизирует близость с сутью мироздания. По большей части этот оберег считался женским, так как женщины в силе своей могли как и дать жизнь, так и забрать ее, и их похожесть с творцами мира намного больше, чем у мужчин. Но оберег Макаши также могли носить и мужчины, особенно те, кто занимал весьма важные посты и принимал решения, так как оберег Макаши пробуждает интуицию и позволяет понять всю суть. Этот оберег изображался на многих бытовых предметах, но его категорически было запрещено наносить на одежду воина или на оружие, ибо несмотря на все, Макаш была матерью, дающей жизнь. Оберег богини Макаши стоит освещать водой из колодца, а взамен, чтобы задобрить богиню, нужно оставлять клубочек ниток или лучше всего что-то связанное своими руками. Вот такая была славянская богиня судьбы – богиня Макаш. Хочу напомнить, что мое мнение не всегда совпадает с мнением автора статьи. Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание, буду рад вас видеть на своем канале снова.